Друзья, я очень рад, что вы нашли время пришли на встречу. Украине. 20 лет назад мы начали гордиться достижениями заработных платок, И ничего не происходит. Нам рассказывают об повышении. Больно об этом слышать, когда об Украине говорят. Как о... И в это время проблемы. И в то же самое время, как в первое время вопрос вам, мы стали жить лучше два раза. Нет. Цивилизованным правилам. И у нас есть все основания. У нас есть все возможности. Мы пришли в политику для того, чтобы выкинуть их с политики. Выкинуть оттуда, где они сидят уже много лет рассказывают нам сказки и в его прошлое. Посмотрите в прошлое тех людей, которые были в политике на Очень важно также упорно идти работать. И нет, нет, Меч мечты мои были спортивные. Мечтал стать самым сильным в мире. Мечтал завоевать Ленокс Льюис, великий Мухаммед Али. У нас есть колоссальный потенциал. И я мечтаю жить в нормальной стране, по нормальным стандартам жизни. Мы можем это сделать. И все мы вместе отвечаем перед избирателями. Виталий! Я хочу обратиться к вам. Вы лично отвечаете за ваш завтрашний день, за будущее ваших детей. От вашей позиции зависит, что будет завтра. Отдайте свой голос так, как подсказывает вам ваше сердце. Из того, что налоговая реформа убивает. Малый и средний бизнес и миллионы людей сразу же вышли в Запорожье, Донецке, Киеве, они не могут выйти. Потом пришла пенсионная реформа. И ничего умнее не смогли, как поднять пенсионный возраст. Говорят, хотите жить по-европейски, выходите на европейский. Не выкинут чиновников, которые участвуют в схемах. Они ждут вид, что ничего не происходит. Мы видим, что они ездят на машинах, они живут в тех домах. На... присутствие политики. У нас четко расписана программа, антикоррупционная программа. Только -то лишь выбив почву. В Украине есть достаточно средств. Не может быть. Дорогие друзья, дорогие друзья. Проблемы Луганск, луганские интересуют точно такие же самые проблемы, которые интересуют не только луганские, в Киеве, в Полтаве, во Львове, в Симферополе. Э, нас всех объединяют проблемы, и нам нужна необходимость объединиться вокруг для решения этих проблем. Э, встречают хорошо, но у людей болит. Люди устали ждать. Люди абсолютно не верят в политике. У нас есть шанс. Нам доверяют. Мы этот шанс э, исполним для того, чтобы оправдать доверие чтобы реализовать те принципы, те, те вещи, с которыми мы идем на выборы. Только лишь придя в политику, только лишь выкинув из политики тех людей, которые ничего не делают, которые обманули, аннулировали доверие людей и к политике, и к политикам, мы можем снова вернуть доверие. И мы можем реализовать те планы, которые поставили. Мы объявили борьбу за Украину. Я твердо уверен. Эту борьбу мы должны выиграть. Формируем команду. И самая главная наша задача э, объединить людей вокруг целей. Самая главная цель. Каждый должен себя комфортно чувствовать в стране и уверенно смотреть в завтрашний день. Имя этой стране Украина. Приветствовать и представить вам героя Украины, лидера политической партии «Удар», Украинский демократический альянс за реформ. Ничко! Доброе утро, фест. Спасибо, что вы нашли время прийти на встречу. Я знаю... Вечером возле экранов телевизора держали кулаки, посылали энергию, переживали. Делаем все для того, чтобы всегда поднимался украинский флаг, всегда звучит. Наверняка многим интересно будет знать, зачем Кличко занимается шанс. У каждого будет перспектива, у каждого будет. Мы праздновали 20-летие независимости Украины. За время независимости за последние 20 лет. Или беспокоиться о том, чтобы пенсии поднимались, работа была. Это уровень жизни для тех людей, которые в ней живут. Я имею в виду, смогли заработная плата около 1000 евро, нормальные дороги, нормальные социализированных республик бывшего Советского Союза, Грузия, за короткий промежуток времени смогла сделать не могут реализовать себя, не могут найти работу, не могут найти, видеть перспектив и машине, которая стоит сотни тысяч американских долларов, живет в виллах, которые стоят десятки миллионов. Мы боремся, потому что я знаю, как никто друг. деньги. Мы знаем, что мы можем купить любую должность от вас. От вас зависит ваше будущее Не от меня, не от кого другого Завтрашний день ваш и ваших детей Зависит только лишь от вас Хороший принцип есть Каждый из нас хочет заглянуть в будущее Каждого интересует, что нас ждет завтра Есть хорошая пословица Народная мудрость Хочешь заглянуть в будущее человека Посмотри в его прошлое Ответ простой

सुबुहुं <muchas>